Всем привет, с вами Паша Старкер, и сегодня мы играем на обновленный мотопод. Какую же мне машину выбрать? А может вот эту? Нет, сразу синяя. Короче, ребят, поехали на елку, я вам, сейчас покажу, где она находится. Правда, ссылки в описании нет, ну, найдете. Как я нашел, конечно, эту игру. И не судите, как я вожу. Кстати, друзья, так машина валит, это просто пиздец какой-то. И как я помню, сюда поднимать. Алло, алло. Знаете, друзья, проехал гребаную пиздец. Я напомню, я, не был тогда блокером, но такой вот, Гамас обновил тоже, там, не было таких машин, но там, можно уже сделали, чтобы можно было выходить. Вот так, ребятки. А это совсем, можно сказать, обновленное. Тут только не выходить можно, тут еще и этот... новые тачки. Как мне известно, что сюда добавили новых 15 машин. Если не так, то напишите правильную цифру в комментарии. Вот. Пиздец, знал. Что я ебальный свой из письку говорит. Пипец. Между нами пропата-та-та. Кара-та-та-та-та-та. Я сказал, давай ебаться, ты сказала. Сейчас доедем. Не судите, столько что лагает. Вот. Смотрите. Зимой когда тут есть елка. Да. Нет, тут нет елки. Да как? Вот такая вот херня. Ребят, давайте я вам подрифчу, чтобы нет. Да, блин, вот это такая. Едет кругом назад. Вот так. Так. Друзья, давайте заедем, купим запчасти, потому что она может... Мы сейчас, будем таксистами работать, и... Я в любом моменте, врежусь. Вот. В любой момент могу, типа, сломаться. Ребят. Что не еду, ребята, думаю. Я, ребят, не ехала, думал, застрял. Вот, и... Оказывается, я на наушнике оставила, ладно. Я такси, соси, я такси. Барабанная дробь, барабанная дрожь, барабанная.
Барабанная дробь. Барабанная дробь, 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 дробь. Ребят, дайте я лучше сам доеду, вот что замучительно и долго. Итак, друзья, вот я доехал. Вот и наш клиент. Я выйду, поболтаю с этим чувачком. Ну, это нормально, ну это все. Поболтали. Ребят, когда будет новое обновление, короче, бота, я обязательно его скачаю и, короче, покажу вам. Как бы сказать, что это новогодний мотопод. Ну там как бы, можно сказать, то, что тоже. Короче, ребят, я не буду долго ехать, чтобы вам показывать. Просто сделал паузу, это вас как шишком парк. Друзья, я передумал ехать. Так что. Сейчас сюда опять приеду, твоя будет по шишкам пальцем. Да. Итак, ребят, продолжаем съемку. Короче, ребят, пишите в комментариях, снимать мне про вот эту вот игру Мотопод или нет. У меня, короче, много всяких игрушек. Могу гонки снять, не знаю, ничего. Может, не знаю, посмотрю, короче. Все комментарии. И, короче, вот сейчас я закончу это видео. Потом выйдет, короче, новое видео. Майнкрафт по сети с Димой. Как вам такой? Значит, ставьте лайки и пишите в комментариях. Дима крутой или лох? Если он крутой, то пишите крутой. А если лох, то лох. Короче, ребят, если мы закончим, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.